Якутске завершилась работа пчеловодческой мастерской в рамках Дней Германии в Якутии. В семинаре приняли участие якутские пчеловоды, а также представители немецких университетов Хоенхайм и Бремен. На встрече они обсудили возможности сотрудничества между Германией и Якутией. Также представители Бременского университета рассказали о своем проекте о системе наблюдения за пчелами, которую можно внедрить в нашей республике. Якутские же пчеловоды поделились своим опытом разведения пчел в суровых климатических условиях.